Продолжай. Евгения Красноярова, город Одесса. Маяки – недоверчивы маяки. Каждый из них скрывает, по ком он плачет. И помнить каждый, что море кормить с руки может лишь тот, для кого ничего не значит желтое слово «жить». Помноженное на дом, сына, колодец, ловимое ртами жадно, тех на набережной и этих вот за бортом, глаза округляющих. Да живите, ладно. А пульсы морские измерить дано не тем, кто всаживает линейку в тугую кожу спины океана, который из всех систем ноля выбирает шар, на него похожий своим первородством. Не им понимать дано верлибры его настроений, метущих тверди. Яром булыжника ли тянет себя на дно, ядями мачт ли покой горизонта сердит. Души земные цепко держит его рука, то по щекам бия дельты и города, то, перебирая струны рыбьего плавника, зачеркивает имена, задирает даты. Как сон завернутого в лен младенца, который только что рожден и спит у сердца. На них еще лежит пыльца нездешних бабочек и лилий, они у самого лица являют крылья. Есть книги «Дикие поля», не обнесенные забором, в них бег и трепет ковыля и воин-ворон. В них кровь натянутых тетив и солнце розовое веко, священный сплетенный мотив для человека. Но есть другие, жернова, зерно, сминающие в порох, в броню одеты их слова, жесток и зорок, необоримый смертью глаз. Он верховодит и пророчит, и ни единого из нас принять не хочет. В мастерской. В тараканьем раю, где художники спят на холстах, невозможен уют, и на полках живет пустота. И верстак, телебатчик, и Гёте, и глина в углу наблюдают за жизнью искусства на ветхом полу. Четвертушка, четвертая, четки, чека, четвертак. Мир уголен, как рама, и плосок, и сделан не так. С кондачка, в пересыпку с махрой и дешевым вином, от которых давно не спасает терновый венок. Бог довольным творил, и Адам вышел проклятый толст. Чем беднее природа вокруг, тем отъявленней холст, тем объемистей краски, и это прости хорошо. В киноварь превращается кровь, лишь потом порошок. Если б мир был блестящий округл, как новый пятак, был бы нужен художник ему, обошлись бы и так. Отлагаются соли в суставах дорог, и дороги кривят, и дороги узки. Я хотел бы летать, но Создатель не смог прицепить мне крыла на плечи узелки. И я тоже кривлю, и я тоже солгу, потому что не водится правды в ногах. Мир на крови заквашен, и все мы в долгу у того, кто добавил в нее молока, у того, кто к рождению смерть примешав, превращает молочные зубы в резцы. От земли отторгается только душа, потому что она невложима в сосцы. Последнее. Я непослушная трава. Среди новобранца я снова буду воевать за новое пространство. Пусть реплют пальчики наук зеленую холстину. Во мне кузнечик, и паук настроил паутину. Я дуванчик вспенен, и, едва коснувшись телом, моей взъерошенной спины печуга пролетела. И росы бросил на весы рассвет, и луч доверчив, и ты. Пройди по мне, босым, чтобы легким стало легче.